Негр? Да. О, Доставка копий. о, смотри. Я почти попал. Изи, мясо забрал. Лови. Ебать, блядь. Там шорте дебил. Что ты делаешь? Нет. Пойду искать черепаху. А ты долго бегал? Минуты 3-4 я бежал. Как бросить-то, блин? А, easy game crashed. Понимаю. Просто по фермам, но ферм похуй, в принципе. Да. Да. Баха, ты сдох. Как ты дебил, ты подзажег? Он сбегал. Опять? У нас просто Скорее. у нас костер в доме, блядь. Ну это вообще, то есть, вот костер, он берет вот так вот. Костер, подсохнул. Блять. Снайпер шел. Надо какой-то код найти, чтобы в яхту зайти. Да, надо какую-то карточку найти. Не знаю. А как Вроде не его пожарить в доме? Так долго? Или за 5 секунд можно перетаскать 10 гривен. Огромный костер стал. Мать, она ломается. Понял. Я как-то еще ты знаешь? Или сейчас стамина нет. Бля. Ну, Чё лево. тебе? Ой, долбоёбы бегут. А, на меня бегут. Нет! Ну, короче, пошел последнюю партию довезу до сюда. Вы можете еще вокруг. Тут еще одного бревна не хватает. Шипы сделайте вокруг этих проходов. А чё, Виталий, ты сломал? Что? Смотри, эти Так. сломались. Что сломал? Что сломал, да? Эти, ну, забор. Сани? Смотри, он кривой. Да это он просто кривой. Ну, короче, пошел. Блять, я дождь сломал. Я сломал. Что дождь шел. Костер Да. поставьте. Так вот, не понимаю, Настя, сколько все сломал. Я его кулаком делаю. Какой раз, блядь? Ну, этот, в шахту был. А, ну го в шахту. Хуя лег бутылку и хуя. О, Что? Что, блядь? что это за долбоёб Это, сделал? это. Я спускаюсь еще глубже. Яна. Виталий, Побежали, садись вы на что, достали? Виталий чуть не сдох. Поиграл? Полите его! Слова нет. Давай, вали. Затык. Налево, направо? Саня, налево, ладно. Вперед! Направо. Разделяемся, Русских как вперед. ужастики. Изи. Здорово, пацаны. Ой, внезапно. Да. Ой-ой-ой-ой. Там хуйня какая-то. Подожди, Давай. динамит есть вроде. А, нет. Можно подпалить их. А ты ногу. Ща, пацаны, Эль! Чё, ты динамитом взлетел? Динамит! Я его залагал. Что происходит? Может, это его пушка, блядь. Давай, на стену залезла, боится. На! Да. Ай, меня убили! Не убили, я его Ой, что-то изи, блядь. Игру не так, Сзади там оптимизация. зародыш, подкидыш. Где? Вот, динамит А, лежал. я понял. А, вот не рождаются, нифига, из этих зародышей. Такую хуйнюшку. Ну, нифига не живые, чекай, блядь! Валите его! Это Тимми. А нужна еще палка, пацаны. Есть палка у кого-то? Да, есть. Могу И- выкинуть. и- Как тут? А, понял. Ща я... Ед. А ты у меня стоишь? Теперь могу больше палок. Бег отстал. Кстати, Саня, ты жопу-то бреешь? Что, Фрага сломал дом? Да. Да сука, на нас напали, блядь. Один чел! Я сдох, я. Потом хлоповал его убивать. Погоди. Ударил. Так, дом ломается.
Смешно тебе Флэш? А там тебе стоит. О, Я, кстати, нихуя строить не буду. Я уже маму ебал. что делать? Почему не можем спать? У меня... Фляга? Это шорти. Я видел. Да я. Блять, нахуй вы все ломаете, это 5-й костер, блять. Что за хуйня? Что это за говно? Меня чуть не убил. Блять. Алло, у меня 0. Вы гоните? Сделал... Валил! Какого? О, ко мне животное. Это не я. Это я! Это никто. Получай. Еще, сзади. Да-да-да. Ебать. Ферма, нахуй, блядь. Меня кто-то из своих завалил. Там кто-то умер. Меня завалили, блядь. Блять, вот если б Я ёбаный дом не сломал этот флейдж. Это вообще пиздец. Я, кстати, всю еду положил в тот костер, который Поттер сломал. Мы Бля. Ну что произошло? Я лечу! Я спал. Блядь. Кто ловушку разъебал? Вставай! Ай, да меня за что меня-то замочили? Как, блядь, ты дебил! Блять. Вообще, я только зомби убил, да. Виталик Ой, добил ты только всё- что лихо! Я видел это! Это не я. Виталик, я видел! Я говорю, это Лик не случайно нажал. Динамит неси, дебил! Помогайте мне дом! Фляги положи, такой тупой лысый даун. Луна уже Ты такой садится. же, кстати. У нас 4 чела одинаковых. Кто горит? Да, Поттер, давай добивай. Добиваем. Давай. А его уже поднять можно. Че, Поттер со мной сейчас? Саня, Саня, блядь, ты его убил. Нам тележки не хватит. Ну такое. Надо еще 2 тележки. Еще Да, тележку. Я понял. Еще один костер минус. Что произошло? Иди за мной. Я как... Боже, блядь! Ой, ну нахуя, блядь! Блядь. Ага. Я просто понял, что произошло только что. Понял, что дома больше не увидишь. Блядь, вот что могло пойти не так? Я... С иглы. Все идеально было. Ладно, ловушку пока что не делаем. Так, надо развернуться. Что там поставим? А куда? Здесь все? Мау. Оп, починил. Я умер. Кто-нибудь бежит? Давай я первый. А у нас вроде как А у нас Фейдж. Закон. Кстати, Саня, ты жопу-то бреешь?